Пока есть те, кто помнит, как было до, будут и те, что не способны принять никакое после. Бунтовщики. Да, мы здесь народ упрямый. На мою удачу. Поскольку теперь я знаю, что мне нужно. Взять и разнести Вселенную всю до последнего атома. А после камнями, что вы собрали для меня, создать новую, жизнью, которая не оплакивает утраты, а ценит то, что ей даровано. Благодарную Вселенную. На крови и костях. А кто об этом узнает? Ведь вас там уже не будет.